one is safe, cause I'm not here to stay. But for now, can you feel that? I see you, girl, I'm a gorilla. She called me King Kong like gorilla. Russian dance on your Magilla. Капот перемотован, крылья перемотованы. Сейчас будем заниматься бампером. Вот этот чудо-бампер. Его можно назвать, наверное, не бампером. Бамперок. Ресничка. Ресничка. Короче, Вадик занят ресничкой. А я пошел ждать, пока Вадик будет занят решеткой. Так, значит, решетку мы проклеили. Снаружи тоже запаяли. Сейчас я это все дело окультурил 240 наждачкой. Сейчас буду шпаклевать. Это старые запчасти. Это уже другой бампер. Вадик начал уже следующую работку потрошку, дабы облегчить себе жизнь на завтра. Словно ветер степи, словно в речке вода. День прошел и назад день... Идет установка запчастей на стойке. Готовимся к покраске. Сейчас будем убирать, увлажнять пол, вытирать, мыть запчасти, все обдувать, обезжиривать. Вадик обезжиривает. Решетка замотована. Будем красить его полностью. Хотели в переход, решили не красить в переход. Крылья висят. Потом расскажу ноу-хау от колористов, когда будем сейчас заниматься. Что мы наконец-то получили и наконец-то выпросили в нашем колхозе. Значит, не забываем, на новые бампера используем праймер для пластика. То есть, ну, по пластику, скажем так. Но правильно будет называться праймер. То есть это для адгезии уже непосредственно базы к пластику. И ноу-хау будем использовать сегодня подложку. То есть колорист предупредил, цвет мы, хоть он и серебро, темный, мы не перекроем, поэтому будет использоваться серая подложка. То есть она отдельно приготовлена. Равномерным слоем мы нанесем серую подложку и уже на серую подложку будем выкладывать нашу базу. По техничке, как положено, 2-2,5 слоя. Ну и в принципе посмотрим с вами, чем это все закончится. Запчасти замотованы и внутри, и снаружи. Внутри мы тоже будем тонким слоем поддувать. Быстрее всего, что просто подложку нанесем, выкрашивать не будем, кинем только подложку. Ну и внутряночку капота тоже нам с вами надо будет пройти.
слой. Вот один слой подложки. И потом мы на нее с вами, видите, у нее нет ни зерна, нет ничего. А на нее мы с вами уже будем выкидывать зерно. Забуду навсегда, как мерзлый кувырок. Забуду боль, забуду сны. И как за ржавой решкою я ждал своей весны. Играл гром. Подложку положили, добились равномерного слоя и тона. То есть запчасти все мы полностью прошли. Внутри мы положили как по заводу. Кстати, когда спрашивают, как под прибор. Вот вам под прибор. То есть крыло внутри мы напылили, чтобы открылся капот и внутри было а-ля завод. Запчасти голые, то есть они в очень тонком транспортировочном грунте. Но грунт, напоминаю, есть канопорезный и есть обычный транспортировочный. Мы проверили, провели тест. Вадик провел тест, то есть с помощью растворителя нанес трапку на полчаса, никаких подрывов нету. Соответственно, на это покрытие можно красить, грунтовать и т.д. и т.п. Получается, что мы имеем? Мы здесь имеем подложку в тонких два слоя. Сейчас вывалим 1 или 2 тонких слоя базы и ложим лак. И если взять прибор, соответственно, вам оно не покажет, оно будет покрашено по прибору, соответственно, так же, как и вся остальная машина. Что капот, что крылья. Но единственное, что надписи будут выдавать, что это тайванские запчасти. И, соответственно, каждый тайванский капот идет без герметика. Проложить герметик вручную или под скотч можно, но некрасиво. Дабы красиво, надо пистолет под герметик воздушный. У нас такого нету, денег у нас на него нету. Как бы клиент уведомлен, что капот будет без герметика. Было предложено проложить где-то в другом месте, но он отказался. Как по мне, лучше не проложить, чем проложить как попало. А что касается герметичности стыка на тайванском капоте, он вас не спасет. Он сугубо выполняет декоративную роль.
Все время не забиваем, протираем как вадик липкой салфеткой, убираем неправильно упавшие зерна, убираем мусор. И она антистатическая, напоминаю. А что касается по второму слою, факел на всю, подача материала на всю, давление делаем чуть ниже. И раскидываем, наносим эффектный слой, последний слой. Сугубо раскидываем зерна, чтобы у нас было красивенько. Ты капот протирал? Протирал. Да. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Floating in the deep. You have my heart inside. You played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Making home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Floating in the deep. You have my heart inside. You played it to the beat. Could have had it all. Floating in the deep. You have my heart inside, but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasured gold. You'll pay me back in kind and reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. It all. We could have had it all. Floating in the deep. You have my heart inside. You played it to the beat. Could have had it all. Floating in the deep. You have my heart inside. But you played it to the beat. Никуда ты от него не денешься. В гостях Nissan Note, перекраска капота из-за желтых пятен.
Перекраска бампера из-за разорванных боковых креплений. Отрезал один хомут и открутил один саморез. И все. С одной стороны прикольно, что бампер легко снимается, а с другой стороны вот так он висит на честном слове. Алена, вот смотри, какой это селит квадрат просто тупит на металлопар. Ну, нам нужен квадрат. Мы квадрат в телевизор потом варим какой-нибудь. Смотри, его выгнули, ты понял? Заморочили. Ну, так это ж... А вы говорите, так тоже с оградкой. Это называется как челлендж. Челлендж. Вот после нас наши потомки, ученики, они уже усилители начали делать. Режут теперь там, где неправильно висит, и делают людям усилитель. Зачем платить больше? Мне больше интересует, смотрите, какие красивые технологические окошки сделаны. И причем это же надо было заморочиться, раз, два, три, четыре. Тут решили 4 не делать, на 2. Не свои окошки пятизвездочные. Ну пойдет, смотри, крючок приварили. Смотри, крючок приварили. Изолентой болт заклеили. Пломба стоит. Нормально. Полегче будет. Ну, не знаю, Коля, что ты все тогда пылял шахматку? Ты ж прослабив без усилителя, воно тут зловить. Отак треба робити, щоб удар тримало. Это, вот тут они уже вышли на высокие технологии. Ну так можно мне представить сюда, что Такие грубо, Це якийсь Валентин робив вже, чи Валера. Валентайна. Валера робив. Я почерк узнаю, це Валера почерк. Ага, це у нього пленка броня, да? Да, броня, потому что броня. Тут вообще высокие технологии. Знаешь, что было зроблено? Было разрезано. Не было такого, как оно там. Загляни туда в трубу. Вот в эту загляни. Да, шел. А я отсюда вот вижу, это тоже так Оно- разрезали и согнули. Ну, что мы имеем? Вот такая вот история. Лонжероны не на месте. Причем вы можете посмотреть сколько. Реально, Валик, сколько? 3 сантиметра. Маленькая коробка. Вот такая пойдет? 3 сантиметра. Вот и все. Наша песня хороша, начинай сначала.
Ржавчину вычистили, кислотой сейчас протравил. Это дело подрихтовал, тоже все вычистил. Документы терять. Все повымывали, сейчас все обработаем и кислотным боксидом потом закроем. Это потеряешь документы, а перед этим Вадик матует планочку. за несколько лет, Вымыл, когда работал еще в институте, ехал. матует на покраску. Ульяга, что вы можете сказать по поводу усилителя, Тут нормально стоит. а тут который всё стоял? О, это надежно. Шедеврально. Да, сейчас я его покажу. Где он? Так я же его показывал, они уже видели. Я его занес, спрятал. плохо. Главное с фантазией. Да. Главное с фантазией. Люди отнеслись, ну, с фантазией, и потраченные часы там были, да, они денег не зря взяли. То есть там реально было над чем поработать. Такая вот история. Дальше дверь будем снимать, снимем дверь, покрасим. Это дело все покрасим. Дальше следует. Дальше следует. Капот можно проявить. Вадик сейчас проявит вам капот. Все повреждения. Ну, переломчик такой, да? Ну вот и работаешь с этим сектором, как ты разбираться. Оружие в чехле, ты осторожен, как зверь. Быть может, этот марш лишь бутафория судьбы. И кто идет с тобой, не знает так же, как и ты, чем кончится. С размеренным шагом поступает легион, уступая плацдарм пожаром. Мы на линии фронта войны с судьбой. Ну, все, должен сказать. Говорю, уходим на тыл. Маршируем на войне. А у меня добавилось сделать ремонт дверей. То есть тут есть глубокие царапины. Находятся они не в удобном месте для нас, для покраски. Поэтому будем передувать всю дверь. Размеренным шагом вступает легион, уступая плацдарм пожаром. Мы на линии фронта войны с судьбой. И дефект на арочке у нас есть. Пока я там занимался крыльями дверью, у Вадика изменились планы. От мухобойки остались ямы. Здесь, если мы светом поиграем. Короче, тут 3 ямы. И он нашел еще 4-ю, и в итоге их 6 или 7, поэтому весь капот под 240. Вон еще какой-то пэцик посреди капота, смотри. Угу. Вот. Есть, есть. И вот. Смотри. Угу. Трещина. Да, какая-то трещинка. Короче, весь по 240, весь под грунт и погнали. Потому что нам что так красить, будем так красить. Так будет правильнее и ровнее. И от этого, от желтого, может, уйдем. Может, его снимем? Желто? Не, капот. Ну, чё, так, на машине удобно? Не, снимем потом, когда грунтовать сейчас будем, то снимем. А... Вон яке воно все рябе. Вот это где все рябе, вот это все мятинки. Дал Вадику наждачку. Понаходил мятин. Пока я пошел заколачивать шпаклевку, думал 2 пятна. А тут их, короче, все в шпаклевке. Ну, шашель. Вадик его шашелью побил. Ниссанчик оставляем сушиться. Рабочий день закончен. Хай сушится, завтра придем, перемотуем и загрунтуемся. Краска раньше пятницы все равно не будет, перезвонил колорист, так что спешить некуда.
По джипу запчасти у нас сейчас сушатся. Уже немного даже подсохли. Вот так все это дело получилось. Как по мне, вроде ничего. Вадик, конечно, там понаходит, как обычно, что-нибудь. Да. Пару пылинок, там еще там что-нибудь. Проверяется. Вот и как, контроль качества. ОТК, да? Ну ничего, ничего. Сейчас надо подумать, как джип сюда загнать. Спокойно, потому что мы все попали. Оставляем сушиться. Уже и на машинку похоже.